интересные факты. Девушкам на заметку. Американский сербернар попал в Книгу рекордов Гиннесса за самый длинный язык. Сербернар по кличке Мочи из штата Южная Дакота США официально стал обладателем самого длинного языка среди собак. Сообщение появилось на сайте Книги рекордов Гиннесса. Мочи – обладательница языка длиной 18,3 сантиметра. Новая семья собаки Карла и Крейг Рикерт забрала ее в двухлетнем возрасте из приюта. Теперь она фотографируется для каталогов и журналов. Нужно подписаться на канал Психопять. Каждый день шортс, где ты можешь услышать такие...